Молодой господин. Все хорошо? Да, просто устала. Я сперва приняла тебя за... Мы здесь, трус! Иди в дом. Новые доспехи. Новые тела. Оба. Ты следующий, кстати. Юрико! Сейчас, секунду. Все в порядке. Ты их убил? Ярикава снова нападают? Восстание Ярикавы было 20 лет назад. Эти люди заодно с монголами. Ну, конечно. Видеть тебя таким. Никак не приду в себя. Мне нужно перевести дух. Пойдем к озеру. К твоему дереву. Да. Пойдем. Ты говорила, что делаешь яды. Чтобы крысы не портили рис. Яд можно сделать сильнее, чтобы убить человека. Это страшная смерть. Так можно? В больших дозах яд действует страшно. Хорошо. Тебе нельзя утомляться. Тихо. Ты, конечно, уже не ребенок, но я сама разберусь, что мне можно. Ты можешь сделать другие яды? Нетерпеливый какой. Есть еще средства. Вызывает смятение и ярость. Ну, из чего же оно готовится? Забыла. Постарайся вспомнить. Это важно. И снова жестко по рогатине. Рогатый Дин, рогатый конь. И на Дин у нас ядовитый воин теперь. Он свистулень промчался. Мне говорили, что Юмико готовит новые галлюциногенные дротики. Мы направляемся именно к ней. Эй, ублюдки! Ну чё ты? Ой, блин! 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 Понял, да? Тебе еще раз объяснить? Ладошки. Ладошки, ладошки. На. Спокойной ночи. Ладошки. Подожди. Меня спас самурай, который отстоял Ярикаву. Который собирает ладошки. Ну. Вот еще ладошки моего брата. Да, спасибо. Господин, не желаешь ли поесть? Не надо, Юрико. Мне просто нужен яд. Ты вспомнила, из чего его делать? Дай. Рогатого несу. Ночночку держи. Под контролем. Опасность. Монголы, блин. Пробил ваш час! Тихо. Здесь и сейчас. Чё? Ух! В душу не надо. Так, еще один. Еще кучкой. Сейчас, да.
Сука! Готов, красавчик. Сам такой. Вау, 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 вау. Вау, вау, вау. Так, так, так. Ready, go. Сучки. Ой! Ай! Ты узнаешь это озеро? Мы здесь медитировали. Ты все время вертелся. Ты все говорила мне притвориться камнем, а я хотел купаться. С берега вид намного лучше. Пойдем, молодой господин. Моим старым косточкам нужно передохнуть. Не стоит напоминать снова ночнушки. Придерживай. Как они могли? Пусть они разбили камни, но им не стереть память об этих воинах. Собери получили висом. Я не могу на это смотреть. Ну давай, давай. Тетушка Мацу разрыдалась бы, увидев это. Эти воины пали во время мятежа Ярикавы. Тихо. Больше я не нашел. На яд этого хватит. Но я хотела бы еще побыть с тобой. Рядом кладбище клана Симура. Оттуда красивый вид на водопад. Идем же. Стой, впереди монголы. Постой, давай я приготовлю новый яд. Как он действует? Кошмарно. Люди от него сходят с ума. Нападают друг на друга, будто звери. То, что надо. Он будет стрелять по своим, да? Или что у тебя? Сука! Яд нужен только сейчас. Когда монголы уйдут, он не понадобится. О, какой ты! Ну-ка, давай-ка дико вольни кого-нибудь. Ой, да как вы меня нашли-то? Бабуля, беги! Они хамели совсем. Делай ноги. Ну чего? Воу. После всего, что случилось, я беспокоюсь за кладбище клана Симура. Вы поедете туда со мной? Конечно, Юрка, надо съездить. Гора неподвижна.
Вода течет без конца. Жизнь цветет и вянет. Хорошо сказано, господин. И гордецы не бессмертны. Падут даже величайшие из нас. Пора вернуться в Оми. Я еще побуду. Вижу, спорить нет смысла. Верно. Кое-что ты сегодня усвоил. Кадзумаса говорил, что Симура придавал этому замку чересчур большое значение. Это наша сильнейшая крепость. Он считает, что сила — это нечто большое, недвижимое, как гора. Так и есть. Сомнения и нерешительность погубили не одно войско. В разгар битвы истинный предводитель должен твердо стоять на ногах. Но посмотри на водопад. Твердый, недвижимый камень уступает воде. Сила, что нам необходима, уже окружает нас. Господин Сакай! Боги услышали меня. Это еще неизвестно. Что случилось, Кензи? Я должен денег разбойнику. Гону мяснику. Так отдавай. Я дам, но он назначил мне встречу в глуши. Явно хочет меня прирезать. И чем же ты его разозлил? Он заплатил, чтобы я привез саке и лекарства, а я прикарманил самую малость для беженцев из Идзухары. Думал, не заметит. Людям ведь можно помогать иначе, Кензи. Мой господин, я глупец. И ты хочешь, чтобы я тебя спас? Если не хочешь жить в страхе, не кради у душегубов. Но в первый раз Гон на меня даже не разозлился. Сколько раз ты его обманывал? 3. Зачем ты связался с этим мясником? Я задолжал Таро Красной Руке за пропавший Вакидзаси. А Гону нужно было саке. Я продал ему дешевое пойло втридорога, чтобы отдать долг Красной Руке. Вот мясник-то был рад. В тот раз он и не заметил. Но зато следующий страшно разозлился. Ну а что Красная Рука? Я сказал Гону, что это он продал мне саке. Я же не знал, что Гон его убьет. Занятой ты человек. Знаю, господин. Меня преследуют неприятности. Это ты их преследуешь, Кензи. Задумайся, почему. Иди на мост. Я поищу место с хорошим обзором. Хорошо. А если все пойдет наперекосяк, я подам сигнал. Прокричу: «Я так рад тебя видеть!» Как знаешь. Хоть тарать. Воу, Кензи. Кензи, подожди. Микродермал поставил. Здесь еще и монгол. Не дайте мне умереть! Я убью! А вот, видишь, всплываю как быстро. Да ядрить тебя за ногу. Караул! Убиваю! Мешаю! Стой здесь. Обоссышься, никто не заметит. Да вы достали. Кензи. Сраный ты ежик, блин. Ах ты, сучка. Укрытие! Живо! Пригнись! Кензи, ты там как? Штаны сухие? Блин, вы затыкайте. Вниз. Вон там еще один. Хер мамин, на тебе.
Мимо. Да. А ты попал, да? Ты попал. Так, кто там справа, слева? Охренели, блин. А где там еще один-то? Слышу, свистишь где-то. А вот и не договорил. Ну давай, Кензи. Я обязан вам жизнью, господин. Да и не только жизнью. Чего желаете? Саке? Мазь для седла? Крепкую? Кензи, Мать для седла. зачем Тебе рисковать нужна. жизнью из-за пустяков? Это не пустяки. Мне нужна еда, деньги, теплый очаг. Ты помог спасти Таку. Доставил лекарства больным людям. Ну да, это был прям подвиг. У тебя есть дар, Кензи. Пора его применить. На пользу нашему острову. Хорошо. Я ведь человек чести. Я слышал, у тебя там красная рука. Мастурбировать меньше надо. Кензи. Если что, мазь для седла пригодится.